thank you В прямому ефірі першого міського проєкт Тема дня. Мене звати Ганна Штонда і сьогодні ми поговоримо про таке за коштовностями зі зброєю у руках. 19 січня в районі соцміста невідомі пограбували одну з ювелірних крамниць. Того суботнього вечора на свято Водохреще компанія чоловіків в масках на обличчях влетіли у ювелірну крамницю. Не на жарт перелякали її співробітників, та в лічені хвилини винесли Сли коштовностей на чималу суму деталі резонансної події з'ясовували наші кореспонденти. Тож, перш ніж розпочати обговорення в студії, пропоную за традицією переглянути сюжет. Зараз на годиннику 11 ранку. Зазвичай ювелірний магазин в цей час вже відкритий, але не сьогодні. В приміщенні зараз наводять лад після нахабного розбою. Увечері, 19 січня, групою людей було пограбовано цей магазин. Не уривки фільму бойовика. Це реальні кадри, зафіксовані камерою спостереження тієї самої крамниці, де суботнього вечора стався розбійний напад. За попередньою інформацією, п'ятеро чоловіків в масках, обезброївши охоронця, увірвалися до магазину та винесли коштовності на чималу суму. Проте про вечірнє пограбування місцеві ні сном, ні духом кажуть про події. Дізналися вже з Під Паліція, яка приїхав скора, всі стріляні по прихоляти можемо. Так все бистро перейшов. На я знаю несколько не рассказываю не знают или сумму вкрал или что то, -то такое может -то не я показал. знаю драгоценности и видео смотрел в интернете просто как на телеканале как это все происходило с камер наблюдения и все только по этому видео могу и сидеть что украли Експерти говорять, так тихо могли працювати тільки справжні професіонали. На справу йшли заздалегідь підготовлені люди, аби пограбувати ювелірку за три хвилини. Володіли інформацією щодо плану приміщення та кількості персоналу в ньому. І з того відео, яке я посмотрев, і з тої інформації, яку я обладаю. Я считаю, что данное преступление оно было тщательно подготовлено. Они изучали, где находятся именно золотые изделия, где серебряные. Из видео видно, что они брали только с одной стороны, значит, там только золото. Это фирма «Золотой век». Они немножко пренебрегали собственной безопасностью. Потому как они наняли частную охрану, которая поздно приехала. Після розбою в місті вели план перехоплення. За попередніми даними правоохоронці розшукують авто на єврономерах. «19 січня до поліції надійшло повідомлення про те, що п'ятеро невідомих осіб балаклавих забігли до одні... одного із ювелірних магазинів на території металургійного району, заволодівши виробами жовтого металу, зникли з місця злочину на автомобілі темного кольору польської реєстрації. На теперішній час працівниками поліції в житті заходу направлені на встановлення та затримання осіб, які причетні до вчинення в Такі випадки не поодинокі. Розбійні напади вже траплялися в Кривому розі. Нагадаю, у липні 2017 року група людей в масках пограбувала ювелірну крамницю в Інгулецькому районі. Тоді правоохоронці припускали, що це банда так званих гастролерів, які вчиняли подібні злочини і в інших містах країни. Михайло Гаркавий, Віктор Зубченко, Микита Бондаренко перший міський. Ось такий напад, розбійний напад в металургійному районі. Сьогодні про нього ми поговоримо з гостем нашої студії. Сьогодні це Микола Єрошкін, інструктор з особистої безпеки. Микола, я вітаю тебе сьогодні. У нас в студії. Давай трішечки обговоримо. Ось спочатку дійсно. Ми бачили відео з камер спостереження. Приватний детектив. Дуже так впевнено сказав про те, що люди заздалегідь готувалися а, до такого плану. Як вважаєш ти наскільки це обґрунтована думка? Чи дійсно можна ось а, з цього відео переконатись в тому, що це були професіонали, які заздалегідь підготувалися до такого розбійного нападу? це да, дійсно так. Ну... Вопрос о том, насколько они профессионалы, конечно, уже немного из другой области. Тут несколько моментов есть, по которым я хочу сказать, что ну, можно было бы сделать и лучше при желании, конечно. Вот. Однако то, что люди готовились, да, это чистая воды правда. Этот частный детектив, или как они называются, там правильно, абсолютно в этом деле прав. В принципе, когда... Преступление совершается группой лиц, то, наверное, с того и получается, так оно и должно быть, что люди как бы свои роли распределяют, да? кто что делает, кто за кем идет, каким образом. То есть, естественно, они планируют. Они должны знать план местности и прочие моменты. Ну, мне не хочется слишком э, глубоко в подобные моменты входить. Почему? Потому что, чтобы это не пройтилось какое-то учебное пособие. Да, понимаете? Потому что, опять же, слишком много каких-то идет сериалов, э, моментов, соцсетей, да, где просто люди могут, грубо говоря, учиться, каким образом совершать преступление. А потом правоохранителям все тяжелее и тяжелее, уже исходя из условий реальности и э, сегодняшнего дня уже подобное преступление раскрывать. Да. Потом, к сожалению, Конечно, мы сегодня не можем говорить многие моменты, некоторые, опять же, для чего? Для того, чтобы оно ну, не протестировать какое-то новое учебное пособие. Плюс, опять же, люди, которые совершили это дерзкое преступление, я думаю, они сейчас тоже отслеживают все социальные сети, новостные каналы, да, для того, чтобы понимать, что про них известно, где они совершили какие-то ошибки и прочие моменты. Однако, да, люди готовились, люди распределяли, люди следили, наблюдали. И это, ну, это нормально, так оно должно быть, конечно. Потому что подобное преступление, вот они принимают, какая за него будет. А в случае случаї поимки. поїмки потом, конечно, подошли к этому моменту максимально серйозно. Якщо говорити про кількість людей, так є попередня, попередня знову ж таки інформація, що їх могло бути п'ятеро. Я гадаєш, чому саме така кількість осіб? <гум> з чим це може бути пов'язано? Можливо, це якось розподіляли ролі між собою? Ну, от якраз, ісходя з того, що їх було п'ять, і всі п'ять попали на камеру відеонаблюдення, якраз, грубо говоря, як з моєї точки зору, то вони, ну, професіонали не слишком високого рівня. Чому? Тому що якраз іменно мне не, я не знаю, как это сказать правильно, да, но как раз в этом я вижу ошибку. В том, что явно на видео видно 5 человек, да, вот, которые там 3 активно работали, четвертый находился там с, с девушкой, да, и потом пятый уже автоматчик, который зашел в самом конце, да. То есть все 5 человек находились, и потом они скрылись на автомобиле на польских номерах, да, как это было сказано, опять же, из этого видео, которое уже есть в этом доступе. И в этом как раз есть их ошибка, которую я сейчас вижу, которую, в принципе, любой человек, который немножко там понимает, или даже просто там какие-то смотрел американские Фільми про ограблення, он зразу з діть вже міть нікотрністиковку, нікоторую ошибку. Вот уже в этом моменте. якщо говорити про напад, як такий будь-який напад це екстремальна ситуація. Щоб діяти, скажімо так, адекватно, як треба поводити себе потенційні жертві? Ми бачимо, що тут потенційними жертвами були і стали це охоронець та дівчина-касир, чи ж продавчиня? Як їм треба було поводити себе і як правильно поводити ось в таких. Скажімо так, небезпечних для себе ситуаціях чи зберігати спокій, чи навпаки, бити паніку, бити тривогу. Ну, ви знаєте, да, несвітно подібне нападіння на человека, в принципі, як і люба дага, друга яка інша інша якась екстремальна ситуація, вона пермігає організм человека в стрес, так? Да? Тобто з тими людьми ми відчуваємо якійсь емоції. Вот, и мы склонны к тому, что мы в какой-то критической, острой, боевой ситуации, да, наш организм начинает сбоить, вот, возникает эффект так называемого туннельного зрения, да, это очень хорошо известно там военным, полицейским и подобные моменты. В принципе, в этот эффект туннельного зрения, когда у нас начинается какое-то дрожание рук, да, повышенные эмоции, бьет адреналин, то попадаем мы в него, мы все на самом деле, но та грань, та черта, за которой наша пробиваться наша защита, она у каждого человека э, разная. Да? Я хочу сказать, как бы со своего опыта, что та грань, та чита, которая нам как бы мы продавливаемся, она зависит просто от того, какого человека уже на данный момент жизненный опыт, ну, какого он испытывал в каких он был. Конечно, если это человек, который уже там прошел какие-то моменты службы, каких-то подобных экстремальных ситуаций, этот эффект несколько у него повышается. Опять же, люди, которые работают на тех работой в той области, да, вот там сотрудники, там не знаю, там полиции, прокуратуры, СБУ, военные военные и э, какие-то эксперты в безопасности, они должны тренировать себя э, тем каким-то навыкам, умениям, знаниям, которые необходимы им для выполнения задач в критических, острых и боевых ситуациях. Почему? Потому что, когда такая ситуация возникает, э, можно потерять и 60, и 70% твоих уже навыков, те, которые у тебя уже были на тренировках. Да? Поэтому, чем у тебя выше твой уровень твоих знаний, умений, специальных того, навыков да? на тренировках, тем у тебя больше процентов останется Же крас в той острій ситуації де ти знаходишся, якщо говорити про службу безпеки про охорону, як повинні були забезпечити або ж убезпечити все таки своїх співробітників, власники цього магазину? Чому я не знаю, не спрацювала можливо кнопка завчасно? Чому так, так сталося, що охоронця, скажімо, так вибили з колії, що потрібно робити власникам, аби не допустити ось таких ситуацій? Да, подобная ситуация это в первую очередь виноваты в ней как раз владельцы этого магазина, потому что они, ну, в принципе, все шансов и у охранника и у этой дамы продавца было немного, скажем, если вообще они были. насчет охранника, но ну, это один человек, который несет службу, да, вот противостоять и четырем-пяти человекам, которые на тебя несутся, да, которые уже готовы, это крайне тяжело, да, тут надо или быть экспертом по вооружению, обладать навыками скоростного извлечения оружия из кобуры, у него было только два шанса, да, первый открывать огонь, я сейчас сомневаюсь, что у него там что-то по себе было серьезнее без травматического действия, да, но нам мне кажется, он при всем желании не смог бы, не смог бы от них бы стреляться, плюс, к сожалению, в нашей стране, видите, ну, подобный по, -по, -по, -по момент ответственность юридически за применение оружия, да, вот, как бы, он, ну, находится на недолжном уровне, да, мы здесь состоим и от Европы, и от Америки по поводу защиты своего э, частного какого-то имущества, своего дома и даже и себя, да, то есть та грань, за которой уже идет превышение мер необходимой самообороны, соответственно, уголовная ответственность, она довольно расплывчатая, вот. Второй вариант, это у него была только ну, какой, навык его рукопашного боя, да? но кем это нужно быть, опять же, чтобы раскидать 4-5 крепких мужчин, которые на тебя врываются неожиданно, это тоже надо быть, не знаю, на брюсли каким-то, где взять таких людей в таком количестве и сколько надо платить им денег, таким экспертам, это опять же большой-большой вопрос. Поэтому в первую очередь, конечно, охранник не должен быть один. Ну да, что может действительно сделать один человек, против, против когда врываются 3, 4, 5 человек? Он там должен быть как минимум два их охранника. Если на это должны люди, если они уже выбирают такую работу, то для того, что они там были не для тумбы, не для того, чтобы просто нажать просто ну, устройством, когда кнопку охраны. Да. Они должны с собой заниматься, должны тренироваться, должны э нести службу понимаете конечно тоже это все фактор человеческий человек несут уже там 8-10 часов да у него заморозится глаз появляется какая-то расслабленность да он то, что его подловили его на улице, это, конечно, его, ну, его ошибка. Может быть, даже специально. Эти люди сидели, ждали, пока он выйдет на улицу, там, покурить какие-то моменты, да, чтобы как раз его атаковать уже на входе в помещение. Потому что если он стоял бы, находился на рабочем месте уже в магазине, где-то за стойкой, у него было бы гораздо больше шансов нажать на кнопку, как-то среагировать, достать свои специальные средства там, или какое-то оружие, которое там у него было в наличии. То есть уже у него было бы больше шансов разрывать дистанцию и какие-то уже защитные защитные какие-то адекватные действия применить, да. Также, в принципе, как и девочка, которая тоже была, видите, она пыталась скрыться, там, забежать, закрыться, абсолютно правильно. Вот ее не получилось, ее настигли, там, и уже контролировали. Если бы в особом месте бы, там, где не должны были быть, было бы гораздо лучше. Однако, опять же, это живые люди, им нужно, им хочется выпить кофе, им хочется сходить по своим каким-то надо с естественно, их тоже можно понять. Поэтому понимая, что люди все-таки не роботы, их функции должны дублироваться, то есть ни один. Продавец, ни один охранник тогда это все можно себе позволить полицейские тоже когда несут службу они тоже имеют какой-то там часы или минуты на какой-то свой отдых потому что мы живые люди наш организм устает и невозможно находиться там 10-12 часов там или сколько надо вот в состоянии постоянной боеготовности как как, как это ну, какая-то гитарная напряженная струна это невозможно мы люди они а компьютеры поэтому опять же вопрос безопасности который должен быть к владельцам данных сетей да вот ну как в Европе, там в, в Америке и так дальше, да? Это безопасность. Видеокамеры. Чем их больше, тем лучше, которые должны информацию передавать и писать не в режиме онлайн, а записываться на сервера и там на месяц, на два и даже чем чем больше, тем лучше, да? Потому что потом подобные записи могут пригодиться потом должны быть ну что вот например магазин на ювелирный на автовокзале не буду говорить его название потому что ну, не было какой-то рекламы да они с такой ситуации в Крибасе уже сталкивались то есть их тоже уже грабили не, не, не таким образом но ну, примерно да. после этого они стали думать что они могут сделать да. они поставили решетки просто решетки да вот которые спускаются на уровень вот э, товара нет железные решетки ага. но уже видите как видно с этим видео один или там двое перепрыгнули и подавали эти лотки с ювелирными украшениями, правильно? Если стали бы решетки, это было бы уже, уже невозможно. Соответственно, они уже тратят лишние, час был, лишние был бы этот секунды, ковый. правильно? И уже у них забрали бы гораздо меньше изделий, потому что забирать эти лотки было бы гораздо тяжелее. Если говорить по-правильному, когда э, нажимается кнопка безопасности да, и падают такие, как шторы, которые сразу закрывают. Тут такие шторы да. автоматические, которые вообще закрывают весь товар. Ну от уже і все, вже гораздо тяжелее, да, то нужно вже попасть зайти вам, та правильно і так далі. Ну как-то так. Вот. Якщо відходити від теми так крамниці ювелірних, угу. взагалі, в цілому, ситуація грабежів та розбоїв, розбойних нападів на вулицях нашого міста, на жаль, доволі таки дуже. В відсотковому складі так велика, а які поради можна надати містянам, аби захистити себе та не стати жертвами грабіжників та нападників в цілому, так сожалення. Вот, наприклад, грабіжі да, от, например, грабіжи, да это крайне така ситуація в Кримрогі напряжене. Зато літуча присутні, яка приїхала постоянно. вот, на практически каждый день на улицях грабежи. То есть грабіж. рог реально от них страдает. Вот, таким образом забирають мобільні телефони, забирают ювелирные украшения, украшення. Ну, там полицейские, например, там как-то ездят по школам, где могут, там по другим местам подобного общественного значения, и проводят лекции, да, как вести себя жертвой. Это стоит, конечно, делать. То есть подобных людей надо тренировать, людей надо рассказывать, как себя действовать в подобных ситуациях, как защищаться от насильника женщинам, да, как защищаться от грабежа, от разбоя и так дальше. Ну что можно сказать, конечно, вот по, по поводу Грабежи, то в первую очередь конечно, стоит не провоцировать. Да? То есть, если ты идет там, парень или девушка или женщина, неважно кто, домой, там поздно вечером с работы. Но ну, не стоит доставать там, дорогой телефон возле уха и идти, идти по нему разговаривать. Стоит эти звонки, эти моменты свести к какому-то к минимуму. Да? Если это ювелирные украшения, то наверное, не стоит выставлять их на показ, да? эти золотые цепи. Ты знаешь, потому что э -э грабитель, преступник, он что? Он ходит и он ищет, высматривает Своей жертву конечно же, да, высматривает жертву. Опять же, как говорит, свидетельствует практика, то он пытается найти более легкую мишень, которая будет меньше защищаться. Если... Как обычно советую я, когда подобное провожу лекции, да, то если вы идете по улице, говорю обычно женщинам, да, видите, что за вами кто-то начинает идти, с вами целенаправленно, да, вот. Ну, то есть есть какое-то время, да, вот, понять, что вот уже вот, вот на вас это, так сказать, торпеда наводится уже, да. Стоит как-то устроить шаг, там, перейти на другую сторону улицы, попасть, сразу выйти быстрее в освещенное место. Вы видите, что за вами дальше идут. И здесь начинается стресс, начинается паника. Вот как говорят жертвы подобных уже преступлений, что вот я хочу закричать, хочу заорать, позвать на помощь, а у меня как будто бы пересыхает двор туда. И вот это она судорожно бежит к своему подъезду, начинает доставать ключи и сумочки да, дрожащими руками, вот. и в этот момент ее грабят уже. Да. Или за, за, затаскивают в подъезд, и там тоже грабят, или того хуже. Поэтому стоит как подобными действиями защититься? Вот. Но стоит понимать, что такая ситуация возможна. К сожалению, мы живем в таком мире, в таком время, в таком городе, вот в таком месте, где подобное возможно. Поэтому стоит снимать розовые очки, понимать, что Життя бентежне тренуйся, на да, к сожалению вже во многим понимать о том, що дело рук самих утопающих. Да. На цій ноті ми вимушені будемо вже закінчувати, тому що у нас час ефіру обмежений. Я вдячна за такі поради, за таку твою влучну думку. Нагадаю, що це був проект тема дня. Сьогодні ми говорили про розбійний напад на ювелірну крамницю в металургійному районі. В студії гостем сьогодні нашим був Микола Єрошкін, поліцейський та інструктор з особистої безпеки. Тому. Залишайтеся з нами, не ставайте жертвами подібних нападів, а ми, як завжди, завершуємо народною думкою. Недостаточно хорошо, недостаточно плохо. Потому что наша сейчас техника, она сбои, к сожалению. Но мне кажется, это Нереспектабельно, потому что ты работаешь за определенную ставку в магазине, где хранят золото. И если его ограбляют, то это очень опасно для твоего здоровья. Я думаю, их хранят плохо, потому что там плохая охрана.